Слышь, косолапый, это конь с тобой говорит. Ты что там жрёшь-то всю дорогу, а? Дай хоть одним глазом, а, посмотреть. Не видишь, отощал, заносит аж, а? Трое суток скакали. Сил нету никаких, а? Чё ешь, покажи. Я тебе лошадь-то скажу. Что медведю сахар? То коню смерть. Слышь, медведь, когда лошадь голодная, она и медведя сожрать может. Без проблем. Ты понял? Ты видишь, хозяйка моя худая, она на диете сидит, сама не жрет ничего и меня не кормит. Ну дай хоть, ну хоть что там... Все тихо мне, ваше мяу-мяу про еду надоело, фигура должна быть стройной. Город здесь построю. Блин, как назвать? Во, придумала. Москва. Ты, подруга, совсем чокнулась, какая здесь Москва. Чаще непроходимая, да зверьё дикая. Смотри, чтобы тебя не сожрали вместе с конем. Буся-трянь, сказала Москва, значит Москва.